Лариса и Рохина, пожалуйста, добрый мой, легко обидеть собаку, а проще бездомную кошку и громко смеяться над другом, поставить ему подножку, легко не слушаться маму, а проще топнуть ногою, забыв, что она ведь устала, и все же играет с тобою. Легко быть злым и упрямым, на ключ заперев свое сердце, но проще быть добрым самым, души распахнув свои дверцы. Тогда ты погладишь собаку и дашь молока котенку, и вместе с хорошим другом ты будешь смеяться звонко, увидишь, что маме плохо, ее пожалеешь, обнимешь, и мамину заднюю усталость сонной рукой снимешь. Пожалуйста, добрым будь, не спи, если друг спать не может. Друга в беде не забудь, дружба осилит все сможет. Когда идешь к людям с добром, улыбка, улыбка вернется, и в сердце горячим краем только добро отзовется.